ЧП в Красногоровке. В результате взрыва неизвестного предмета в частном доме тяжелые ранения получили двое маленьких детей. Еще одну девочку постарше задело осколками. В каком состоянии пострадавшие, узнавали наши корреспонденты. Взрыв в частном доме на одной из улиц прифронтовой Красногоровки прогремел во вторник около 9 вечера. По данным полиции, дети играли в кухне с металлическим предметом. В результате взрыва 9-летний Саша и 3-летняя Софийка получили тяжелые ранения. На скорой детей доставили в ближайшую больницу. У детей у тех были сочетанные взрывные повреждения внутренних органов, брюшной полости. И у младшей девочки был открытый перелом первого пальца правой кисти. У ребенка постарше, к сожалению, травматическая ампутация пальца в кисти. После оказания неотложной помощи малышку отправили в Днепр. Мальчик в областной травматологии, в Лимане. Старшая сестра, которая на момент взрыва находилась в нескольких метрах от малышей, под наблюдением врачей в Курахово. Тут были осколки у меня. 2 осколка вчера вытащили. Когда ты дома? Завтра. Мне так к экзаменам готовиться. 14-летняя Ира потихоньку приходит в себя после случившегося. В полиции установили, что в руках у мальчика взорвался не снаряд, как предполагалось ранее, а электронный детонатор, который применяется в шахтах. Он не игрался, колупался, там, говорит, есть дырочка в нем, в этом. И он хотел из него сделать свистульку. То есть, по сути, ребенок даже не знал, что это. Тем временем неподалеку, в прифронтовом поселке Новолуганское, рядом с футбольным полем, где играют дети, правоохранители обнаружили тайник с 6 десятками гранат и запалами к ним. Максим Гробовский, Мария Сергеева, Максим Кривошеенко, телеканал «Донбасс».